Всем привет! Сегодня вас ждет очередной влог из Аргентины. Мы переезжаем на новую квартиру, покажу вам осенний Буэнос-Айрес, и Эми исполнилось уже 4 месяца. Похвастаюсь бенто-тортом и покажу, с чем мы сейчас играем. И я все еще продолжаю попытки поймать на видео ее переворот. У нас сегодня день Икс, мы съезжаем со съемной квартиры и уже заселяемся как раз в наше жилье. Как раз вот приготовили кучу сумок, надеюсь, что ничего не забыли. Эми пока что еще наслаждается, лежит на коврике, но мы потихоньку уже все сворачиваем. Вот большую часть вещей, на самом деле, мы перевезли заранее, но какие-то моменты еще остались, поэтому нужно все дособрать, ничего не забыть. В общем, надеюсь, что так оно и будет. Для переезда мы заказали небольшой каблучок. На самом деле вещей накопилось за это время достаточное количество, поэтому ни в какое такси это все бы не влезло. Что ж, мы все перевезли. Дом пока что похож на хаос, здесь куча вещей, все не разобрано. Вот постепенно постараюсь все как раз распределить. Но главное, что мы все перевезли. В общем, и сегодня у нас будет первая ночевка, собственно, в новой квартире. Вот, так что очень-очень-очень круто. Конечно, мне больше всего пока что хочется именно как-то навести порядок на кухне. Вот, мне кажется, что это один из самых важных моментов, наверное, да, в квартире. Потому что здесь хочется что-то вкусное готовить, вот, в свое удовольствие. Поэтому буду здесь как раз тоже наводить порядок. Пока здесь тоже стало гораздо больше хаоса, нежели чем было. Вот, было, в принципе, все в порядке. Вот, нужно распределить по баночкам все вот эти специи. У нас здесь их достаточно много. Что-то сюда повесить. Надеюсь, что ножики не отвалятся, вот, потому что мы эту штуку приклеили. Но, в общем, в моем случае должно быть тоже удобно. Вот, обожаю такие, когда они подвесные. У меня было несколько контейнеров, тоже нужно будет как-то придумать, что туда сложить. Вот здесь вот стеклянные контейнеры. Но это именно для холодильника я хотела использовать, вот, так что нужно будет тоже подумать. Ну и в спальне сейчас, на самом деле, наверное, опрятнее всего. Здесь меньше каких-то вещей, все больше собрано пока вся одежда в чемоданах, вот, но ее предстоит тоже распределить по ящичкам. Хорошо, что я хотя бы застелила постель. Нам не нужно будет еще и с этим заморачиваться, можно будет спокойно лечь спать. По поводу кроватки пока что не придумала, как хочу ее поставить. Так оставить или все-таки развернуть. Можно, в принципе, подвинуть, еще место есть, чтобы она стояла, ну, вот так вот. Еще пока что не решила, потому что я хотела, чтобы, ну, как бы, изначально я задумала, что она будет стоять все-таки вот к стене, и можно налепить наклейки. В общем, но пока... Не знаю, не определилась. Ну и мы только завтракали. Сейчас уже день. Хочется что-то тоже перекусить, поэтому муж пошел за эмпанадосами. Мои самые любимые эмпанадосы — это хамон кесо, сыр и ветчина. Ну и в втором месте, скорее всего, идет мясо, ну и остальное по настроению. На улице уже темень. На самом деле все как будто особо и не изменилось. Везде все равно бардак. Вон там вот шурханит мелкое. Везде все валяется. Не представляю, сколько все приводить в порядок. Понравились мои штаны? Скажи, да? Прикольные штанишки. Ох, какие штанишки. Сегодня мы в хорошем настроении, уже успели поиграть на коврике. Чуть-чуть позалипать, ну и, конечно же, самое время отправиться на прогулку. Я сейчас стараюсь все чаще с малышкой ездить вот так вот, чтобы она лежала на животе и смотрела все вокруг. Вот ей как-то гораздо интересней, ей прям нравится. Конечно, она не всегда долго может так вот продержаться, но с удовольствием в любом случае смотрит какое-то время. Плюс это хорошо, мне кажется, ее тренирует. Еще один из плюсов таких прогулок, что она эмоционально как-то больше насыщается, больше тратит энергии, и за счет этого она сможет как раз быстрее и проще уснуть. Поэтому, в общем, такие прогулки идут, естественно, нам на руку. Ну и так мы можем удовлетворить какой-то ее интерес в плане мира, да, в плане его познания. И она не просится как раз на ручки, ей достаточно вот так вот ехать, все разглядывать. Ну а мы тем временем стараемся изучать новые кофейни, что поблизости от нашего дома. Пробуем кофе. Я же продолжаю следить за малышкой в надежде увидеть очередной переворот. Надеюсь, что успею заснять его на видео. Еще нам сейчас нравится этот кубик. Сейчас она, правда, отвлеклась. Вот, но и больше всего нравится как раз вот листочек. И вот эта вот штучка, вот этот кружок, ей прям вот очень нравится. Она постоянно к нему как-то, да, тянется. И заяц. А заяц. Куда-то там смотрит. Ну, вот тоже схватилась. Но пока непонятно. В общем, кубик нам прям вот нравится, да? Заяц. Наверное, еще хвататься удобнее прям за это колечко. Она обычно притягивает. И там дальше тоже ручками какие-то дополнительные вещи трогает там. Ей нравится.
На ужин у нас сегодня вот такие вот овощи с рыбой. Ну и пока мы еще обживаемся, в одно утро решили зайти вот в такое вот местечко, в такую кофейню на завтрак. Очень симпатично выглядит в плане дизайна, такое достаточно уютное, эстетичное место. В общем, решили сюда заглянуть на кофе. В этом месте мне понравилась атмосфера, было что-то такое умиротворяющее во всем, что меня окружало. Мы взяли 2 латте с конде кесо и булочку с корицей. Выпечка оказалась все-таки на любителя, а вот кофе нам понравился. Смотрите, какой у меня тут милашный зайчик лежит. В общем, очень-очень милая. Она и смешная, когда вот так вот спросонья нежится. Не могу никак на нее налюбоваться. Вот, а так я стараюсь ее вот так вот немножко легко одевать, когда погода располагает, когда достаточно тепло. Хоть и осень в городе, но вот, в принципе, ей достаточно комфортно. Я придерживаюсь нейтральной позиции относительно мультиков. Понятное дело, что этого как бы будет не избежать в любом случае, но, конечно, лучше попозже. Вот. Но здесь муж решил проэкспериментировать, посмотреть, будет ли интересно. Ну и картина была очень-очень милая, вот поэтому ничего такого уж прям вот критично плохого в этом не вижу. Понятное дело, что лучше, конечно, не чистить. Ну и что? Кто хитрун? Кто хитрун, а? Кто тут хитрунишка? Кто этот хитрунишка, а? Кто этот хитрунец, а? Основное время мы стараемся проводить на коврике. Я пытаюсь расположить все игрушки по разные стороны, чтобы тоже как-то ее стимулировать на ползание, на переворот, в общем, чтобы ей было тоже как-то интересно. Ну а по утрам меня очень часто ждет вот такая вот смешная картина. Привет! Привет! Что ты слюни ты напускала? Что это такое за кака? А? Что это такое? А? Привет! В общем, сложно как-то не приободриться, когда тебя с утра встречает вот такой вот милый, сладкий малыш, смешной. Ну и хотела показать вам одну смешную картину, которая, мне кажется, идеально отражает будни с ребенком. Вот это видео идеально отражает то, насколько ты можешь устать от всяких недосыпов, что приходится даже просто засыпать в руках, держа телефон. Вот, настолько сильно тебя как бы срубает. Поэтому, если у вас малыш, и вы тоже не высыпаетесь, знайте, вы не одни, мы тоже страдаем. Ну, конечно, какие-то приятные семейные моменты, какие-то новые умелки у малышки, все это, конечно, радует, и силы все равно потихоньку находятся. Потому что от тебя зависят вот эти вот очаровательные глазки. Кто мой заяц попрыгает? Да? Что мы скажем? Слышишь меня? Мама! Да? Мама! Да? Иногда завидую тому, насколько же ей все интересно. Ну что, да? О, улыбаха, да? Улыбаха моя. Ой. Кто это улыбаха-то, а? Кто это улыбаха? Кто улыбаха-то, а? Заяц. Кто мой ползун? Кто этот ползун? Давай тебе нашу любимую игрушку дадим, смотри. Вот твоя любимая шурханка. Да? Любимая шурханка, да, скажи? Ей еще нравится вот так вот делать, как киси. Драть диван. Вот так вот. Вот этот малыш все время переворачивается, когда я не вижу. Может, сейчас перевернется, когда вижу? Заяц, перевернешься? Где наш переворот? Да? Бывает, что я отвлекаюсь и нахожу ее уже перевернувшейся, а бывает, что вот она вот так вот пыжится, и все никак не перевернется. Что это за киса такая-то, а? Что это за киса, а? Что это за киса? Кому нужно спать, кто не спит? Спать нужно. Спать, а ты не спишь. Что это за малыш? Что это за махание рукой такое? Ну, я все никак не нарадуюсь этой игрушке, потому что она реально сейчас у нас просто любимейшая. Без нее никуда. Я после курсов испанского всегда иду домой пешком, вместе как раз с малышкой, с коляской. Вот потихонечку мы заодно как раз прогуливаемся, она спит. И я всегда беру после занятий себе кофеек. Чаще всего вот в этом месте мне нравится, в принципе, и здесь тоже достаточно приятные, вкусные медиалунсы. Так что рекомендую.
Не знаю, будет ли в городе еще холоднее, сейчас достаточно комфортно, не холодно, не жарко. Вот я чаще всего хожу в такой легкой куртке сверху. Ну и мне нравится то, что такая достаточно атмосферная сейчас осень, такие желтые листочки, очень мне нравится. Не знаю, как дети это чувствуют, но стоило нам буквально зайти в лифт, она начала просыпаться. И так каждый раз. То есть, как только ты, да, заяц, как только ты заходишь с ней в лифт, поднимаешься, вот заходишь в дом, все это значит, что она начнет просыпаться. И вот как она это чувствует, непонятно. Вот, но вот мы буквально зашли домой, и она уже все, уже бодра и весела. Она в последнее время ленится и лежит вот так вот. То есть, как бы у нее, по сути дела, низ лежит правильно, вот, а именно вверх она не докручивает. Хотя вчера она опять перевернулась в тот момент, когда я, конечно же, это прозевала. Но после этого она вот все время, типа, как бы сейчас ленится опять переворачиваться и лежит вот так. То есть, как бы вроде почти, но не совсем. А так вообще хотела рассказать про наши какие-то, я даже не знаю, как это назвать, проблемы последних дней, скажем так. Я потом уже буду, наверное, консультироваться все-таки у педиатра. У нас скоро как раз прием. Вот раньше времени не буду ему писать, но лучше на приеме как раз все уточню. Но это, конечно, причиняет нам с мужем дискомфорт, потому что мы уже просто сменяем друг друга, чтобы хоть как-то выспаться, потому что это просто невозможно. Началось это, наверное, все на прошлой неделе. Обычно чаще всего в последнее время малышка, как бы, да, она ходила в туалет по-большому, как бы стабильно, все у нее было хорошо, и мы не переживали. Но в последнее время у нее было так, что она никак не могла сходить, наверное, в течение 2 дней, а у нее как бы чаще всего обычно стул где-то каждый день, скорее, ну, где-то примерно каждый день, но может быть так, что типа на следующий день он как бы, да, есть 100%. Вот, а тут 2 дня и ничего. И, естественно, как бы в конце 2-го дня она уже и спала ужасно беспокойно, то есть она просыпалась чуть ли не каждый час, приходилось ее укладывать было сложно, и то муж укладывал, то я укладывала. В общем, мы не знали, что делать. Спать, конечно, было очень тяжело, это ужасно выматывало. Потом уже утром еще досыпала. Просыпалась, она, в принципе, уже успокаивалась, да, то есть как бы с ней можно было и поиграть. Вот она как-то отвлекалась, но вот именно больше как бы вечером, вот когда ты ее укладываешь, это как бы ужасно. Нереально просто-напросто как бы уложить, прям по несколько раз ее укладываешь. Вот какой-то просто-напросто регресс сна. Плюс, естественно, да, как бы ее все еще газики у нас тоже не проходят. Я, конечно, ну, мне кажется, я понимаю, почему-то они у нас как бы есть, потому что она не всегда правильно захватывает грудь. Но я не знаю, как бы, что можно с этим сделать, потому что я ее заново прикладываю, она все так же ну, как бы, у нее чаще всего как бы не из-за того, что типа она прям вот неправильно, да, прикладывается, на мой взгляд, а из-за того, что она торопится. Я ее пытаюсь, как бы, чтобы она успокоилась, да, прерываю, но это не сильно помогает, все равно потом она опять, когда прикладывается, начинает торопиться. В общем, не знаю, что делать. Но в плане как бы газов, как бы, все пукает, вот все выходит. Не могу сказать, что прям вот что-то у нее там не получается. Но вот именно задержка этого стула, видимо, ее беспокоит все-таки, вот, потому что вот именно как бы всю ночь, получается, да, если она так вот не сходит в туалет, она прям вот переживает, да, заяц? И сегодня у нас тоже опять, то есть, получается, 2 дня мы никак не могли покакать. Сегодня, конечно же, это произошло. Переживаю больше из-за того, что это, да, причиняет ей какой-то дискомфорт. Так-то она сейчас лежит уже веселая, да, после всего, как сделала свои дела. Но вот именно, как бы, вечерами бывает прям вот тяжко. Ну и хочется самим тоже отдохнуть, поспать, потому что хочется тоже высыпаться. Ну, как бы она-то спит, понятное дело, я ее успокаиваю. Но сами мы не можем, как бы, спокойно, конечно, выспаться. Будем разбираться. Может быть, просто у нее меняется как раз, как бы я вроде почитала, ну, как бы я пыталась найти информацию в интернете, вроде как это нормально, что у них меняется как бы стул, то есть они как бы растут, вот, и он должен у них потом измениться и стать таким вот как бы сметанообразным. Вот, может быть, у нас уже, типа, как бы это произошло, в общем, не знаю, спросим у педиатра в таких нюансах. Нам, наконец-то, заходит в гимназию, вот, малышка активно его, как бы, им пользуется, я ее обычно кладу в кокон сейчас чисто только для гимназиума, либо если вдруг она уснула, вот, чтобы не идти с ней, опять же таки, в кроватку, вот, я кладу ее в кок. Так мы стараемся все остальное время, как бы, тусить как раз на коврике. Пока она не капризничает, я стараюсь ее именно выкладывать. Вот, коконом мы пользуемся исключительно в целях, если вдруг она уже все, как бы, да, уснула, вот, либо нужно быть повыше для вот этого гимназиума, потому что мы не покупали какой-то коврик с дугами, вот, у нас чисто гимназиум идет, и чтобы она как раз доставала до вот этих, ну, как бы болтающихся, да, штуковинок, то мы кладем ее сюда.
А сейчас она как раз здесь сидит, ну, и стараюсь я ее тоже класть, опять же таки, сюда. Если все вот эти вот штуки уже не работают, если ей уже на коврике совсем в немоготу, то сменить как-то, да, в общем, род занятий, это помогает. Но ей, если раньше я ее сюда, как бы, да, давала гимназиум, вот он ее как-то еще бесил, то сейчас он прям вот отлично, ей прям очень нравится, все, она тут разглядывает, трогает, всячески ими болтает. В общем, сейчас он уже у нас на ура заходит, да, заяц? Вот нравятся эти все фигурки, да, веселун. Какой веселун. Вот. Самый любимый у нее, кстати, ну, как бы, наверное, очевидно почему, потому что они пониже как раз, это вот эта вот зебра. И вот этот как платочек, то он с звенелками, вот, поэтому больше всего, наверное, он нравится, на втором месте как раз зебра. Да? Ох, какая бодрая-то, а. А так вообще я не вижу смысла покупать еще, ну, вот коврик с дугами, потому что гимназиум, мне кажется, вполне, ну, как бы справляется с этой как бы темой, да, ну, в плане того, что как вот с этими висючими фигурками, мне кажется, что больше и не нужно, ну, на мой взгляд. Ну, как-то так. Лежит, все следит за мной. Вот ее, конечно, сейчас опять покусали кто-то. Вот мы как бы смотрим за тем, чтобы не было комаров. И сейчас их вроде бы как бы нет, мы ничего как бы не включали, чтобы как бы, да, не мазали ее. Но кто-то все равно на нее покусился. Вот, нужно будет сегодня, видимо, придумать что-то, потому что, ну, невозможно просто. Вот все почему-то ее прям выбирают, хотя раньше такого не было. Давайте еще покажу вам вообще, в принципе, какие у нас сейчас игрушки, что нам заходит, что нет, что, в общем, мы сейчас используем. Давайте начну с вообще самой нашей любимой штуки. Муж изначально вообще не хотел ее покупать, но я как бы предложила ему все-таки взять ее и повесить в коляску. Вот хотелось какую-то штуку, чтобы в коляску вешать. И здесь получается очень удобно, что можно как раз прикрепить к вот этому ободку у коляски. Вот мы меняем как раз сторону. И это вот такая вот очень ярко шуршащая как бы штука. Вот, и звук прям вот реально, я пробовала другие еще как бы книжечки. Здесь прям такой мощный шурханистый звук. Книжка на самом деле еще здесь, ну, как бы если переводите испанский, укладывает спать, поэтому, мне кажется, тоже будет прикольно потом ее как бы тоже читать вместе. И она прям такая шуршащая, и очень ей тоже нравится. Пока что, наверное, самая-самая наша любимая игрушка. Ей нравятся прям все вот эти вот теребить странички, шуршанить вот по-всякому. Вот. Поэтому, если вдруг нужно ее как-то отвлечь, мы стараемся брать всегда вот эту штуку. Вот. Работает просто на ура. На втором месте, наверное, у нас это вот эта штука, потому что ей удобно ее держать за счет вот этих вот дуг. Они идеально как раз у нее помещаются в ручку, и можно как-то, да, их там грызть. Если раньше она тоже бесилась на ее счет, потому что как бы не залазили они, короче говоря, в рот у нее, и ей прям это не нравилось, и ее прям это все злило. Плюс здесь есть такие гремящие элементы, да, то есть она как погремушка. Я ей тоже часто ее отвлекала, да, когда вот она гремит, она отвлекается. Сейчас как раз ей прям она тоже отлично заходит, может долго с ней играть, вот там перебирать, всячески тянуть ее в рот. В общем, ей она сейчас нравится. На третьем месте у нас идет это вот такой вот кубик. Я еще думала, как бы сомневалась, как она будет с ним играть, но ей прям тоже очень нравится. Ей больше всего, наверное, нравится как раз вот этот кружочек, потому что ей как-то удобнее за него браться. На втором месте листочек. И здесь тоже всякие разные текстуры, прям вот ей нравится его трогать, все перебирать, поэтому она прям хорошо с ним играет. Вот, и прям его как-то тоже так вот держит двумя ручками. В общем, он ей очень нравится сейчас, но он у нас идет на третьем месте. Вот эту штуку она, ну, вообще как-то не очень поняла пока, что, может быть, это нужно, чтобы зубки как-то резались. Вот она хоть и гремит, ну, как бы, но особо прям вот яркого интереса, в общем, у нее нет к ней. Что еще? У нас есть две книжки. Пока что они работают чисто как картинки, то есть мы ставим ее вот на коврик как-то так, она просто ее как бы разглядывает как картинки, то есть то, к чему можно ползти, стимулирует. Это такая фетровая книжка. Мы пытались вообще найти какую-то книжку, где есть, да, разные текстуры, но это, наверное, единственная книжка, где они хотя бы разных цветов, потому что чаще всего здесь в Аргентине встречаются книги просто с одной текстурой какой-то, и они вообще нелогично как бы, да, выглядят. Вот здесь хотя бы оно все разных цветов, и можно будет потом потрогать. И достаточно тоже яркий. В общем, мне понравилась такая штука. Мне кажется, миленькая. И последнее, это у нас вот такой вот тоже грызунок. Я его тоже как раз, в общем, продезинфицировала, пыталась ей давать. В общем, он ей, в принципе, понравился, но она тоже как-то активно к нему пока что не
пристрастилась, в общем. Я думаю, что нужно попозже будет давать, когда уже будут резаться зубки. Тогда, может быть, он ей будет прям вот заходить. Вот сейчас пока какого-то особого интереса нет. Еще одна книжка, которую мы тоже ставим обычно на коврик. Тоже с различными такими как бы текстурами. Она идет. Вот такая вот книжка. И вот как раз то, о чем я говорила, сейчас вам покажу, что чаще всего они здесь продаются вот. Видите, другой зверь, но абсолютно та же самая шкурка. То есть чисто потрогать. Она не всегда логична, да, здесь как бы выстроена, логика отсутствует. Но, по крайней мере, есть что погладить. И вот абсолютно все книжки здесь как раз вот они, кстати, представлены. Тоже вот эта вот серия, все они просто чисто так вот, в общем, выглядят. Они, как у нас, разных текстур здесь я не видела. Но, в любом случае, картинки очень яркие, вот они тоже привлекают ее внимание, когда стоят, поэтому, в принципе, ну, как бы с такой целью ее можно использовать. Книжки здесь, кстати, очень дорогие, поэтому это стоило в районе где-то 1500 рублей, по-моему, если я не ошибаюсь. А вот эта книжка, из таких, ну, как бы она помилее вроде выглядит, да, из фетра, она стоила в районе 2000. Я их раз поставила, она сейчас залипает на нее. Так она очень любит как раз играть с вот этим вот держателем для соски. Вот постоянно его как бы так крутит, вертит, еще тоже грызет. Он у нее так еще работает как посох, может называется этот держатель вместе с соской посохом Гендальфа. Даже делают всякие типа мемы вместе с ней. Ну, очень забавно выглядит. Так что ей прям нравится с ним как-то играться тоже, да, заяц? Если вы видите данное видео, то вы должны догадаться о том, что именно мы заказываем. Мне кажется, в нашем случае это очевидно. Это в очередной раз кофе, ну и что-нибудь вкусненькое берем. Сегодня 1 мая, очередной праздник, здесь все закрыто. Вот мы нашли одну из кофеен, которые работают, и ждем кофе. Ну а так атмосферно по-осеннему выглядят улицы города. Я в очередной раз в надежде стараюсь подснять попытки малышки на переворот. Может быть, в этот раз мне удастся заснять именно сам переворот. Улыбашка! Кто моя улыбашка? Кто моя улыбашка, да? Заяц. Кто это улыбаша-то, а? Кто моя? Да? Довольно, довольно, да? Довольно это лежит какая? Да? Счастлив, малыш, счастлив. Мой крикунишка. Да? Да? Мама, да? Мама. У нас завтра очередная дата, очередное 3 число. Получили вот этот вот бенто. Это как раз новая девушка, которая делает бенто, тортики, вот, так что будем пробовать у нее. Вот, тоже очень симпатично украшен. Вот я его сейчас уберу в холодильник, будет дождаться завтрашнего дня. Вот, обычно заказываю как раз за день, чтобы как раз, ну, прям вот с утра пораньше на следующий день пофотографироваться. Ну, потому что с ребенком сложно все как бы, да, выстроить, если еще и торт получать в этот день. В общем, будет больше сложностей, поэтому стараюсь делать заранее. На улице достаточно холодно, я в очередной раз иду с курсов, иду вместе с коляской. В принципе, мне нравится, у нас получается где-то час такого прогулочного времени, она как раз за это время успевает поспать, мы, по сути дела, погуляли. И я сейчас иду, я приметила недалеко от курсов кофейню, в ней очень вкусные медиалонусы, вот, поэтому я направляюсь сейчас именно туда. Вот, она сейчас еще пока не спит, но ее в коляске обычно укачивают, поэтому она засыпает. Вот, надеюсь, что скоро уснет. Сегодня в меховушке, и муж ее залил кофе, так что скоро она будет в стирке. В Буэнос-Айресе уже осень, деревья окрашиваются в желтые оттенки. Очень красиво на самом деле получается, особенно если не пасмурный день, а солнечный. Вот, очень симпатично. Она потихоньку засыпает. Вот, а мне очень нравится вот этот вот проем с деревьями, очень симпатично смотрится. И, собственно, то самое кафе как раз. Подходим к нему. Вот здесь вот. Зайц. Кофе мы с моей булочкой сладкой добыли. Теперь нас ждет обратная дорога домой. Город окрашивается такими достаточно, мне кажется, яркими оранжевыми красками за счет еще лучей.
А закатные лучики я люблю, поэтому гуляем мы с ней в удовольствие. Ну и чаще всего при желании малышка может уснуть даже и под шум. Что-то спать она не очень хочет сейчас, да, Заяц? Только все с соской играет. Да? Наша любимая игра — вытащить соску и засунуть обратно. Мне до дома идти где-то, наверное, час. Уже осталось минут 40. Здесь достаточно симпатично. И пока что, в принципе, светло. Вообще на улице хоть и осень, но, в принципе, достаточно тепло. Вполне себе ничего. Можно погулять. И мне нравится как раз то, что после курсов можно спокойно идти пешком до дома. Она, кстати, там развлекается, улыбается там. Спать пока что не хочет совершенно. Кто сладкий заяц, кто веселится, а? Кто веселится? Что ты веселишься, ты заяц, а? Что такой веселый, а? Булкинс, а Булкинс? Да, я, а Зая? А так вообще мне, в принципе, нравится осень в Буэнос-Айресе. Единственное, конечно, когда достаточно пасмурно, так все серое, еще когда, допустим, праздники, все закрыто, то достаточно угнетающе все выглядит. Гулять, конечно, по такому городу не очень приятно. Если погода хорошая, если все открыто, то жизнь кипит, в общем, вполне себе ничего. Ну, я уже неоднократно говорила, что в городе можно встретить много различной интересной архитектуры, поэтому мне нравится как раз гулять и смотреть. Смотрите, только какая красивая листва, очень симпатично выглядит. Просто ковер из листвы. Ну и хотела показать вам еще немножко осени в городе. Надеюсь, что получилось достаточно атмосферно и мило. А вы вообще любите осень? Почти дома, в лифте, она еще пока что спит. Я зашла как раз в овощную, купила овощей и фруктов. Вот, потому что у нас закончились мандарины. Мандарины сейчас очень вкусные. Вот, так что мы практически все время их покупаем. Малышка уже в деле, мы поменяли памперс, уже не успели и поплакать, и порадоваться, да, сейчас вот играем лежа на животе. Я, собственно, как раз уже помыла мандарины, поставила их, так что можно тоже хомячить. Я готовлю ужин из заготовок. Я в свое время как раз сделала такие всякие фрикадельки в заморозку, и сейчас просто быстро как раз их с томатным соусом, в общем, готовлю, тушу. И будет еще картофельное пюре и салатик. Салатик я уже тоже сделала. Осталось дождаться пюрешки. Вот, так что у нас сегодня такой вот ужин. Сама перевернулась, я ее оставляла на спине. И пытается ползти. Кстати говоря, я тоже пришла, она оказалась совсем в другом месте. Не знаю, как она там ползла, не ползла, но типа что-то там пытается. По чуть-чуть вроде отталкивается, двигается, мама пол подклячивает как раз. Вот, но здесь, конечно, ей нужно в этих, без носочков, типа. Вот, нужно переодевать, пока не бралась до этого, короче. Мой день начинается вот с такого вот завтрака. В последнее время могу наконец-то хотя бы делать что-то более-менее нормальное, к чему я привыкла, пока малышка лежит на коврике. Завтрак, собственно, приготовлен, сейчас буду вкушать. Кстати говоря, во время завтрака малышка часто просится на ручки, капризничает, я не знаю, хочет посмотреть, что мы делаем. Может быть, это любопытство. Но у нас настало время отмечать 4 месяца нашей малышки, нашей Эми, моей сладкой булочки. Я в этот раз решила заказать вот такой вот бенто с мордочкой Винни-Пуха. И это не просто так, это чтобы как-то увековечить нашу шутку про уничтожение Винни-Пухов, которые у нее были на памперсах. В общем, хочется как-то помнить какие-то такие милые мелочи и моменты. Поэтому мне показалось это неплохой идеей. Ну а мы уже большие, нам 4 месяца. Она у меня все еще смешная. Все еще любит как-нибудь покричать, что-нибудь поболтать такое интересное. Я ее за это называю моей певицей. За это время мы стали неплохо держать голову, уже успели перевернуться. Очень люблю наблюдать за ее улыбкой и надеюсь, что вскоре мы будем высыпаться, потому что сейчас у нас начался какой-то период со сложностями в плане сна. Но в любом случае очень ее люблю. Она наше солнышко, наша радость. Очень классно, что мы являемся частью ее жизни. Дегустируете тортики обычно я. Вот сейчас попробуем как раз. Должен быть с клубникой. У этой девушки еще не заказывала. Крем-чиз вкусный. Мало чем отличается от даже того, что я заказывала у другой девушки. Дошла до клубники. Вполне себе приятный тортик. Да, мне нравится.
Я довольна. А вам спасибо за просмотр. Не забывайте подписаться, поставить лайк. Увидимся скоро.